Сколько тебе раз говоришь, я не Вася, я Витте. Это тебе было, по-моему, самолет. Песня! Пожалуйста. Мы перебрались с тобой в самолете вдвоем. Виски, кола, коньяк. И пошло все не так. Я брал с собой Василия, а оказался он Витты. Что с тобой не так? Виной всему коньяк. Виски с колой, виски с колой. Много пить вредно. Виски с колой, виски с колой. Василий, что с тобой? Василий, Вася, Вася, мы только приехали. Вася, соберись, соберись. Какое здесь быстрое обслуживание. Это Эстония. Я понял, я понял. Слушай, давай как мы хотели с тобой сфотографируемся на фоне какого-нибудь этого, ну, достопримечательности там какой-нибудь. Давай. Ратуша. Ратуши. Вот, ратуша, удачи. Такси. Ты, по-моему, моргнул. Ой, извини, я вообще не смотрел. Такси. Русский. Вась, давай прокатимся на такси. Давай. Давай. А куда поедем-то? Куда поедем, шеф? Куда скажешь, на пляж? На пляж. Встань. Песня. Спой нам. Ты только не работал я. В какой стране? В Лово-Лово. Но теперь и туристы есть везде. Вот помню в Петербурге вези на пляж. В Москве я тоже помню вези на пляж. Уехал из России, теперь в Эстонии работаю. И вроде хорошо здесь все. Не пью охоту я. Но все-таки дебилы достают и здесь. Вези на пляж, а где он здесь есть? А где он здесь есть? Нам говорили, что он около завода по шпротам. Около завода. Есть сам! А кто-то говорил, это песня, да? Поехали! Уже! Сразу дубасит! Вези нас, таксист, туда, где вода, где рыба плещет из пруда, где рыбу отправляют в Россию. Такая красивая килька. Ах, люблю я кильку, очень люблю. Вези нас в пляж, я там купаться, купаться очень люблю. Оп! Больше в Эстонии нет ничего, а смотри тебя. Да, кепку надевать. Перегрелась.
Драма Бэйс какой-то. Включу другой канал. Да что ж такое? Зерно так исследует меня, а? Пожалуйста. Сижу на пляже я, рядом со мной часа. Вот играет музыка, тут у меня. Ты знаешь что-нибудь другое? Спросила она, я ей ответил.